чему птичка стучит в окно? Значение приметы. Окна и зеркала всегда были мистическими вещами, которые вызывали страх у человека. Особенно, если ты услышишь стук в стекло, это самое пугающее для любого человека. А если такой звук раздается в квартире, которая находится на 4-м или же 5-м этаже, очень сложно оставаться спокойным. Звук может появиться потому, что птица постучала в окно. С одной стороны, ничего такого, особенно, когда ты живешь в городе, где их миллионы. Но далеко не каждый знает приметы, к чему птичка стучит в окно. К чему птичка стучит в окно? Почему так происходит? У птиц иногда проявляется внезапный интерес к стекленным покрытиям, и именно поэтому они стучат по нему. Они это делают для того, чтобы понять, что это такое. Или же на стекло село какое-то насекомое, и птица решила съесть его, и при этом издала странный звук, похожий на стук. Но вот есть небольшое «но». Птицу считают посланцем новостей. Зачастую они прилетают для того, чтобы передать новость, а вот какая она, плохая или же хорошая, тяжело понять. Главная примета – это новость. Главная примета того, что птица стучит в окно, это то, что она принесла вместе с собой новость. Считается, что если птица стучит в стекло, скорее всего, она прилетела для того, чтобы передать весточку от ваших усопших родственников. Ведь считается, что птицы – это посланники от Бога, которые перелетают из мира мертвых в мир живых. Таким образом, ваши близкие передают вам какую-то новость, и она не обязательно должна быть плохой. Возможно, это даже не просто новость, а самая обычная – «Привет». Они хотят показать, что они всегда рядом с вами и наблюдают. Иногда бывает, что они хотят вас поздравить. Это может быть в день рождения. Птица может прилететь немного раньше назначенного дня или же наоборот опоздать. Хорошие приметы. Немногие знают, зачем птица стучится в окно, к чему эта примета. На самом деле, довольно-таки немало хороших примет на этот план. И большинство из них связаны с тем, что вам улыбнется удача или же вы узнаете радостную новость, у вас будет долгожданный ребенок. Многие в народе говорят, что если ласточка постучит в ваше окно, значит ждите ключи от рая. А когда она прилетит и будет сидеть у вас на подоконнике, а потом постучит, ждите только счастливых новостей. А если в ваших сердцах с вашей второй половинкой живет мечта о дитё, значит совсем в скором времени вы услышите или узнаете то, что так давно хотели. Такую же новость про скорую беременность приносит и стрижень. Если бьется или же влетела синичка, значит к вам принесется нежданная новость, но она будет очень радостной и принесет с собой только счастье. Если же долбится она долго и настойчиво, это значит, пришла долгая и очень мощная хорошая линия, которая за собой принесет только радость и хорошие приметы. Таким образом, птичка доносит послание с того света, чтобы вы были готовы. Также вы можете заметить, что она сидит и смотрит на вас. Это нормально. Голубей считают самыми главными передатчиками новостей, это самая главная примета. Желательно, чтобы у вас окно было открыто, тогда у птички будет возможность заглянуть и передать нам весть. Если верить примете, значит, когда птичка клювом бьет по окну, это к новым гостям. А если в клюве у птички какая-то травка, ждите очень добрых и щедрых гостей, которые принесут с собой кучу подарков. Немного хитростей. Помимо этого, в народе существуют приметы, что если птичка белого цвета, и она посмотрела или подлетела к окошку, значит, что скоро кто-то в этой квартире выйдет замуж, или же девушке сделают предложение руки и сердца. А как она ответит, будет зависеть только от самой невесты. А если же врезалась в окошко птичка темного цвета, значит, вам сама судьба намекает, прислушайтесь к своим внутренним чувствам и к своему «я». Если птица начнет долбиться в стекло, именно в этот момент послушайте свои ощущения. Если это тревожные ощущения, позвоните своим родным и близким, поинтересуйтесь, как они в моральном и физическом плане. Зачастую именно то имя, которое у вас появится сразу в голове и нуждается в вашей помощи и поддержке. Это же надо сделать, если голубь не просто смотрит или же сидит возле окна, а прямо настойчиво бьет клювом. Человеку, чье имя пришло вам в голову, сразу точно грозит серьезный недуг. Навестите этого человека, возможно, если его что-то тревожит в плане боли, заставьте посетить врача. В таких случаях надо сказать, у каждого есть свое время, и я уверен, что этого человека час не пришел. Ты просто не к нам. Аминь. Чтобы точно подействовало, покормите их чем-то, что не покупали в магазине. Еще одной хорошей приметой считается, если к вам постучалась или же влетела сорока.
Это может нести несколько событий в себе. Отличные новости, гости, которых вы давно ждали. Если же кто-то в квартире долго болел, скоро пойдет на поправку. Считается, что сорока просто так никогда не будет подлетать к окнам и давать про себя знать. Чайка не несет хороших новостей. Плохой приметой считается, если птица просто сидела у вас на подоконнике, а потом резко улетела или же упала. Суеверия по этому поводу говорят, что, возможно, ее что-то в доме неожиданно напугало. Означает, что у вас дома находится что-то плохое. Нужно его очистить, вызвать священника окрестить дом. Если птица стукнулась об окно, это означает, что надо ждать беды на работе или же проблемы со здоровьем. Зачастую это значит, что умершие в виде птицы прилетели известить вас о плохих событиях. Считается, что чайка – это птица, которая переносит души умерших в море людей, и если она вам поет или вьется, скорее всего, вы можете пострадать от такой стихии, как вода. Значит, остерегайтесь воды в ближайшем будущем, потому что именно вода и отнимет вашу жизнь. Или же она летела перед вами, это может означать, что у вас произойдет в жизни то, чего вы даже не сможете заметить. Это произойдет очень быстро и молниеносно. В этом случае опасность не обязательно должна нести вода. Если же чайка заглядывает или садится к окну, это плохая примета, она трактуется «Ваши близкие зовут вас к себе». Это может означать, что в скором времени вы можете серьезно заболеть и умереть. Если она билась вокруг вашего дома, значит, она пытается вас предупредить о чем-то плохом, но ей мешают высшие силы. А если она кричит, она пытается вам что-то рассказать, но не может. Другие плохие приметы. Если ворона влетает к вам в окно, это может говорить о том, что в скором времени вы можете потерять кого-то из близких вам людей. Также, если маленькая птичка летала несколько кругов вокруг дома и постоянно пролетала ваше окно, трактуется как смерть близкого человека. В таком случае делается ритуал, который сможет отвести эту лихую беду от вашего родственника или же близкого человека. К окну может прилететь галка, филин, сова. Их прилет к вашему окну говорит о том, что, возможно, кто-то из родственников пытается донести весточку о предстоящей беде. Если же они еще начинают громко и требовательно кричать, это говорит о том, что, скорее всего, беда придет не одна, а поведет за собой целую цепочку каких-то бед, которые будут резко и неожиданно приходить в вашу семью. Если птица стучит в окно, какая примета и что делать? Воробей, голубь и прочие птицы. Синица стучит в окно, что это может значить? Если птица стучит в окно, к чему это? Народные приметы. Если же ваше окно атаковала кукушка, это может говорить о том, что вашу семью может ждать самое большее разочарование. Кроме этого, это может сигнализировать о том, что на вашу семью могут выпасть разные болезни, и некоторые из них, возможно, будут смертельными. Если такое случилось, ни в коем случае нельзя опускать руки, необходимо действовать. Возможно, вам позавидовали и навели порчу, или же специально обратились к бабкам и навели на семью смертельную порчу. Подумайте, кому вы могли настолько сильно перейти дорогу. Также еще есть народный метод. Надо собрать всю мелочь, что у вас есть в доме, положить ее в один пакет и вынести на перекресток. Но нужно не просто высыпать, а выкинуть через правое плечо. При этом проговаривать такие слова: «Ты эти деньги забери, ведь они мне не нужны». Ты лучше радость, счастье, здоровье и долговечности мне и моим близким даруй, чтобы успех нам везде сопутствовал. На сегодня примет, которые связаны с появлением птиц в домах, более чем достаточно, но не все они плохие. Верить в них или же нет, решать только вам. В любом случае, вам не трудно будет угостить птичку чем-то сдобным, когда она подлетит к окну, чтобы она даровала вам не плохие вести, а только добрые.